Глубокий вечер наступил после длительной молитвы, к которой обратились гости и домочадцы. Лица их просветлели. Павел от души радовался такому превращению. Надя казалась ему такой же, как и 24 года назад. Вот только бантика не хватало. Старенький Алексей Иванович распрямился, захлопотала Евдокия Васильевна. Дух раскаяния проник в сердце отступившихся христиан. Бог всем и повсюду повелевает покаяться. Прошло достаточно много времени, прежде чем Павел узнал действия многомилостивого Господа. Вернулся из неволи на один муж и энергично принялся восстанавливать хозяйство. Утешенные один за другим отошли в вечность старички. Сама же Надя перед своей кончиной успела посетить родные места, получив наслаждение от общения со старыми друзьями. Но все это будет значительно позже. А сейчас же Павел и Федосеев пробирались кривыми переулочками поселка, направляясь к дому Кухтина. По дороге старший брат поведал историю Кухтина с того момента, как он переселился с Северного Кавказа в эти места, и до того, как по каким-то причинам не сумел установить контакта со служителями всех Б. Павел слушал, не перебивая. Ухоженный дом, окруженный ладным забором, с многочисленными хозяйственными постройками. Хозяин тут же вышел на порог, присмотрелся и узнал. Широким жестом протянул руку для приветствия, однако без целования. Выражение лица говорило о больших мирских заботах этого человека. Впрочем, лет 10 тому назад, когда с ним познакомился Павел, он выглядел точно так же. Мудрено говорил, мудрено рассуждал, хотя и не вызывал душевного расположения. Хозяин повел гостей в горницу, распахнул дверь в какую-то комнатенку, жестом пригласил садиться. И снова удивился Павел тому, что не призвал к молитве. Вот уж до чего время меняет братьев. Как жили на Кавказе? Прямо спросил его Павел. А что вас интересует? Насторожился Кухтин. Да все, ведь мы с давних пор в одной общине, живем почти что рядом. К тому же вы единственный из уцелевших проповедников общины. Ну что ж, жил как все. Нес пресвитерское служение. Потом обстоятельства сложились так, что вынужден был переехать в Подмосковье. Построился, да хлопот много, думаю в город перебраться. Дом продам. А здесь как же? Несете служение в общине или благовествуете? Как же христианин может отказаться от служения? Нарочито удивился Кухтин. Только не обязательно ведь в общине или по городам. Каждый себя находит на том месте, куда Бог поставит. Да, Христос сказал: "Кто исповедует меня перед людьми". Ты, Павлуша, молод еще учить меня, вдруг насупился хозяин. Я сам знаю, что мне делать. Расскажи лучше, как там мать, как ты сам. Павел не сразу нашелся с ответом. Хозяин терпеливо ждал. Он щипал свою бородку, поглядывал на гостей и, кажется, вовсе не ощущал неловкости наступившей паузы. Ну вот закончит краткий рассказ об отце, матери, бабушке, своих похождениях. А просьба есть? Просьба есть. Не может ли старец помочь с литературой? Кухтин скрылся на минуту в доме, вынес толстенькую стопочку книг, среди которых оказалась и Библия. Поблагодарив, Павел сложил все в чемодан. Федосеев все чаще стал поглядывать на часы. Заметив это, Кухтин предложил остаться на ночь. У Федосеева нашлось спешное дело в городе, а Павел остался. Вот, Николай Васильевич, все не мог успокоиться Павел. Ты оборвал меня, видно, не нравится тебе мой интерес к твоей жизни. Но у кого же мне поучиться, как не у таких вот столпов вроде тебя? Библия учит нас не скрывать ни плохого, ни хорошего. Не может, стало быть, и честный служитель, коль он в самом деле честный, прятать себя, ибо в служении своем горит на самой вершине горы. Так говорит Христос. Вот тебе на, скривился Кухтин. Ты что же, считаешь меня служителем нечестивым? Да кто ж ты такой? Видя, что брат готов воспламениться и гнев проникает в его сердце, Павел примирительно поднял руки. Я отвечу на этот вопрос. Итак, кто я такой? Я изгнанник за истину Божью, теперь еще и обитатель крайнего севера. Почему же я прошу тебя рассказать о себе? Потому прошу, что мы с тобой члены одного тела. Если ты служитель честный, то и должен рассказать, честно ли ты расстался со своей общиной на Кавказе и почему не несешь служение здесь. От этих слов Кухтин пришел в крайнее раздражение. Ты что, судить меня собираешься? Кто тебе дал право? Ты что следствие устраиваешь? Что да как? Да кто? Почему я нечестно расстался с Кавказом? Что я, ограбил кого-то, убил? Может, кому должен остался? Так поди проверь. Слава Богу, хлеб добываю своими руками, кормлю семью и никого не прошу Христа ради. Почему не проповедую?
А тут и без меня хватает, кому говорить. Вон, гляди, кафедру между собой не поделят. И напрасно завел этот разговор. Не нам судить друг друга, и уж тем более не тебе. А у меня своих забот хватает. Дети покоя не дают, то денег требуют, то попрекать начинают. Старухе ноги отрезала. И с ней маюсь, а тут ты. Ничего не скажу тебе больше. Понял? Чтобы мне не оказаться виноватым перед тобой и Богом, скажу так. Будешь слушать или нет, а я скажу. С Кавказом ты расстался недобро, хотя и не ограбил, а церковь от тебя в слезах. По твоим свидетельствам арестовали нескольких братьев. Разве ты не знал? Знал. Да ты еще и не просто уехал оттуда, а сбежал. Тут ты похваляешься, что своими руками добываешь хлеб насущный, но не исполняешь главного, чтобы было из чего уделить нуждающемуся. У тебя лари ломятся, а через несколько улиц от тебя семья бывшего узника Власова чуть с голоду не пухнет. А ведь вы члены одной церкви. Да что там говорить? Ты с братом Федосеевым не виделся 10 лет, а из дому выпустил на ночь глядя, не предложив ему куска хлеба. Одно хорошо у тебя, научен ты от начала прямым путям Божьим. Всех частично отступил от принципов служения, и ты видишь это, вот и не проповедуешь. Идти же прямым путем сейчас тебе боязно, знаешь ведь, что тюрьма, а в тюрьме ты уже допустил слабость, дав в Архангельский подписку, чтобы скорее вернуться к семье. Не так, что ли? С каждым фактом голова Кухтина опускалась все ниже. Этого мне, Павлуха, никто еще не говорил. Буду думать. Не сказал бы я тебе, Николай Васильевич, ни слова, если бы ты для меня был посторонним человеком, если бы не имел побуждения от Господа. Помни же, лучше быть судимыми друг другом, чем судимы Богом с миром сим. На этот раз брат от молитвы не отказался. Весьма дружелюбно поужинали, легли спать. А на утро Павел выглянул в окно, видит, брат с кошелкой уже возвращается откуда-то. Оказалось, навестил Власовых. Совесть не дала уснуть. Помог продуктами, дал денег. Он и Павлу пытался вручить пачку ассигнаций, однако нужды к тому не было. Дожил брат Кухтин в той же комнатушке у дверей, где принимал братьев. Дожил в одиночестве под причитание и проклятие дочери своей, распекавшей отца за скупость. Смерть его была мучительной. На Таганской площади жил еще один брат из старцев, Скалдин Василий Васильевич. Братья изрядно поплутали, пока отыскали нужный дом и квартиру. Из-за двери их долго переспрашивали, кто и по какому делу. Наконец дверь осторожно приоткрылась. Встреча состоялась трогательная. Скалдин объяснил причину своей подозрительности. Проживал он тут на полулегальном положении, так как въезд в Москву ему был запрещен. Давненько он скитался по семьям других верующих, не имея права навестить свою. Дело благовестника совершал по личной инициативе. Радостная встреча вытеснила всякий страх. Скалдин чинил швейную машинку, в комнате как в мастерской. Детям помогаю, виновато улыбнулся он и бросил очередной любопытствующий взгляд на Павла. Федосеев перехватил взгляд. Или не признал? Что-то знакомое, а вот что? Постой, не сын ли ты Петра Никитовича? Он самый. Вылитый отец. Ведь я свидетель его крещения. Постой, когда же это было-то? Кажется, в 21 году. На съездах с ним встречался, огненный христианин. Постой, так он, сказывали, из заключения не вернулся. Ах, горе-то какое. А у тебя как сложилось? Павел рассказал. Так ты и жениться успел? Не без радости встретил конец рассказа Скалдин. Да еще в Ташкенте. Там я бывал, знаю Одинцова, Баратова, Сапожникова, Дрелина, Феофанова, Дубинина. Павел едва успевал отвечать на вопросы о состоянии общины. А что здесь случилось? Что творится в всех Б? Какие контакты? Всей картины обрисовать не смогу. Скалдин стал чрезвычайно серьезным. Союз только организовался, определенных очертаний еще не видно. Сам же только раз побывал на собрании, встретился с братом Левинданта. Он с Поволжья. Мне предложили сотрудничать в союзе, но как? В прошлом я никого из ныне руководящих братьев не знал. Заводить связи заново поздновато мне. О запрещении мне проживать в Москве братья знают. Обещают похлопотать, а вот это меня и насторожило. Почему это так? Мне помогут, а другим? Судимы ж многие. Одним словом, не дал он мне к этому сотрудничеству Господь откровения. Поэтому решил по влечению духа совершать дело благовестника так, как поступали ученики Христа и наши деды. Вижу в этом благоволение Божье, и на этом пути желал бы остаться до конца. Вечер посвятили разбору некоторых мест Священного Писания, догматическим вопросам. Сотворили молитву перед дружеским чаепитием.
Отрадно видеть в вашем лице, брат Павел, сказал на прощание Скалдин, достойную замену отошедшему отцу. Рад, что не заметил в вас сектантской узости. Заметно, что вы получили основательное воспитание в школе свободного духа. Не надеюсь дожить до тех дней, когда наша церковь получит от Господа свободу евангелизации в нашей стране. И потому вас призываю к верности и напоминаю вам слова из второго послания Тимофея 4:5. Но ты будь бдителен во всем, переноси скорби, совершай дело благовестника, исполняй служение твое. До свидания у ног Христа. Длинным коридором брат Скалдин провожал своих друзей. Чуть не забыл, спохватился он у выходной двери. Кто ж жена-то твоя? Кажись, я там всех знаю, в Ташкенте-то. Семья не ташкентская, они только в 30-е годы переселились из Симбирской губернии. Кабаев Гаврил Федорович, пресвитер общины. Кабаев? Даже вскрикнул Скалдин. Да не из Малакан ли он? В тех местах еще до революции благовествовал Новиков. Он мне говорил о Кабаеве. Благочестивый, богобоязненный брат. Был в Москве, книги просил. Да, видно, это он. Приветствую его от всего сердца. Остаток дней в своей поездке в Москву Павел посвятил оформлению документов для выезда Наташи как вольнонаемной на север. Из починок привезли бабушку Катерину. С блаженным лицом сидела она на лавке, когда Павел переступил порог дома. Собственно, привезли не на быках, как обещал председатель, а на салазках. Привезли Луша с сестрой и ребятами. А быки чуть не сдохли от бескормицы, пали на мокрый и грязный снег почти на окраине города. Возница уныло поплелся искать им охапку сена, а тетка ждать не стала. Господь воздаст тебе, внучок, всхлипывала бабушка, что ты приветил меня на старости, от голодной смерти спас. Вместе с Федосеевым решили возродить служение в общине, собрали верующих, сотворили молитву, и Павел сказал: глубокое раскаяние необходимо нам всем. К раскаянию нас приведет Дух Божий в проповеди. Начнем же с себя, остальное Господь подскажет. Братья говорили вдохновенно, чувствовалось, Дух Божий посетил собрание. Старые члены церкви, едва нашедшие в себе силы доплестись до молитвенного дома, плакали. Молодежь, нашлись и такие, выслушала проповедь о потерянной драхме и возвращении блудного сына в благоговейной тишине и сразу же пожелала раскаяться, дать Богу обещание служить в доброй совести. Более половины церкви обновили свое членство, посетили охладевших, свернувших с христианского пути, и уже на следующее богослужение в зале негде было яблоку упасть. Сестренки Павла с чувством исполнили несколько гимнов. Участием в вечере Господней и избранием брата для руководства церковью завершилось пребывание Павла Владыкина на родине. Но вот приблизился и тот день, когда Павлу надлежало завершить отпуск и уезжать. Собрались с семьей, вспомнили, как 11 лет назад провожали Павлушу на многолетнее страдание. Вспомнила Луша и свое расставание с отцом Павла. Много скорбей у праведника, но от всех их избавляет его Господь. Провожали, не зная, свидится ли вновь. Сестренки притихли. Илюша изо всех сил сдерживал себя, чтобы не заплакать. Жиденькие пряди Николая Георгиевича трепетали на макушке опечального старца. За эти дни стал ты мне, брат Павел, и другом, и сыном. Тронулся вагон «Прощай, Родина» или «До свидания». В Ташкенте в семье Кабаевых с отъездом зятя то и дело возникали разговоры о Павле. Обычно их начинала Екатерина Тимофеевна. Удивительное дело, он в такой короткий срок стал для нас родным и близким. Верите, как к своим детям привязалась я сердцем к нему. Гаврил Федорович откладывал Библию, снимал очки, щурился, разглядывая погрустневшее лицо дочери. Как зять он, естественно, занял место в нашей родне, а вот как духовная личность, кажется, что он давно жил среди нас. Ясно, что им руководит Дух Божий. И Федор был хорошим зятем, присоединилась Наташа. А вот поди ж ты, как прибрал его Всевышний, так и в наших сердцах о нем осталась только память. А вот Павел, вроде он и сейчас в доме. Наташа заметно скучала. Первые дни подолгу сиживала у окошка, переживая случившееся в ее жизни события. Редко появлялась среди домашних, тоскуя и не понимая, почему Павел ничего не дает о себе знать. Тут же оправдывала его, небось, свои хлопоты по дому. К тому же не привык еще, что у него семья. Другой же голос нашептывал: «А с Колымы?» Как часто слал он письма и телеграммы.
Так чем же стал теперь для нее Павел? Только ли мужем, опорой в жизни или духовным братом? Любимый, желанный, близкий. Как обобщить свои разрозненные мысли, каков сделать итог своим размышлениям, каким словом определить место в ее жизни Павла Владыкина? И точно прозрела: нужный. Он самый нужный для нее человек. Ибо оставит человек отца своего и мать свою, прилепится к другому, и будут они одна плоть. Почти всегда Наташа находила ответы на самые жгучие вопросы в Библии. И, сделав такое заключение, улыбнулась, успокоилась, стала все вечера просиживать с родителями, пока не дождалась телеграммы. «Простите молчание, возвращаюсь. Павел». Андрей оставил Веру еще в 30-е годы. Его уход явился для молодой девушки настоящей катастрофой. Душу потрясла измена настолько, что долгое время не находила в себе сил для общения с родными, подругами. Опасная душевная рана, нанесенная легкомысленным парнем, воспалилась до предела. Казалось, сама душа кровоточит, сердце заходится в боли. Обращалась к Иисусу за помощью, молила об исцелении, но, видно, угодно было ему продлить страдания испытываемой души. Искушения одолевали сердце Веры. Андрюша продолжал жить в ее воспоминаниях. Больно было думать о былых встречах, о том, как грубоватый деревенский парень стал ее нежным поклонником, о своем влиянии на него. Вера помнила, как страдал юноша от внутренних противоречий, и тем слаще казалась ей победа, когда он безропотно исполнял все ее желания. Вера всегда старалась преподнести ему пример строгости и скромности в одежде, поведении, в манере держать себя достойно чисто. И вот все рухнуло. Разом оборвалась нить, связывающая Веру с преданным сердцем. Рухнула позорно, гибельно. А ведь она была убеждена, только смерть в состоянии разлучить их. Страшные мысли опаляли возбужденный мозг девушки: отомстить, разыскать, вырвать любимого друга из рук соперницы. Да при чем тут она? Кому изменила неизвестная ей счастливица? По сути, ведь она была свободной, никому не принадлежала. Во всем виноват только он. Он, такой ласковый, покорный, преданный. В последнее время Вера ухаживала за ним как за родным мужем, считала его частью своей жизни. Нет такому человеку не только места в церкви, но и в человеческом обществе. Он должен стать изгоем. Но ведь злоба не живет постоянно в сердце человека, обращающегося за помощью к Богу, молящего послать ему доброту, милость, кротость. За что же я виню его? Разве не своей привязанностью, не своими уроками я воспитала человека безвольного, робкого, нежного, преданного, чрезмерно чувствительного, подчиняющегося мне в малом? Мама робко увещевала: «Вера, дитя мое, ты и меня перестала замечать, погубишь ты себя переживаниями. Молись, детка, с помощью Господа все вынесешь. Боюсь я за тебя, с твоими переживаниями как бы тебе не лишиться спасения». «Конечно, страдаю, что скрывать?» — едва сдерживая слезы, глухо отвечала Вера. «Да ведь самое дорогое чувство попрано, самая горячая любовь отдана ему, а Бог не слышит меня.
Нет сил изгнать любовь из сердца. Кажется мне, что еще сильнее люблю его. А что говорит слово Божье? Что человек посеет, то и пожнет, а сеющий вплоть пожинает тление. С тревогой наблюдала я любовь вашу, много, ох, много увидела в ней плотского. Маялась ночами, перебирала мысли в голове. А Петр Никитович, он же говорил мне: "Вера, ты воспользовалась детским чистосердечием Андрея, его бесхитростью, поспешила заполнить его сердце собою. Ведь не помогла же ты ему развиться как христианину. Ты взяла его волю, себя низводила к нему не иначе, как с высоты, и тебе льстила его покорность, послушание, чуть не идолослужение, и этим идолом для него опять же стала ты. Где же воспитание в нем любви Божией, где пробуждение души его? Ты пыталась заслонить с собой самого Спасителя. Страсть овладела тобой, а он молчал. Не стало твоего влияния, тут же попал под влияние другой, городской разлучницы. Вот и выходит, что ты посеяла, то и пожала". Вера кусала зубами подушку, а в ушах неотступно звучал мягкий, укоряющий голос старшего духовного брата. Этим же ты и Христа оскорбила, хотела примириться к владычеству над человеческой душой. Ты погрузилась в царство плотской любви к Андрею, а это грех, ибо сказано же: "Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною". И молитвы твои не доходят до Господа, читой наполнены они. Молишь Господа о защите, сама же продолжаешь питать чувства к Андрею. Одно тебе нужно покаяние. Распни плоть свою со страстями и похотями. Грех отступит, как только Иисус вытеснит из сердца твоего вожделение страсти. Выходила в сад, кутаясь в платок, прислушивалась к ночным шорохам. Прохлада остужала ее, умиротворяла. Можно ли умертвить в себе чувства к изменнику? Разве порочны были мои стремления возвысить возлюбленного, приручить его, воспитать в нем заботливого спутника? Вроде бы чудесные и благородные намерения. Тогда же где они, куда исчезли, почему так быстро? Может, я надоела ему? Может, он устал от моего влияния? И как только глотнул немного свободы, тут же отказался от всего. Нет, я не могу не любить. Как выбросить его из сердца? Неграмотный проповедник лучше меня понимает тонкие чувства. Таким же вполне мог стать и Андрюша. Павел Владыкин и в эти тяжелые мучительные дни раздумий не покидал ее сердце. Вот куст сирени, где он объяснялся с нею. Вот скамья, на которой он посетовал, что жалеет ее за увлечение Андрюшей. А вот тот самый переулок, в котором они остановились на минутку по дороге в собрание, и ей великодушно по-дружески было сказано: в сердце нет места для двух возлюбленных. Быстро промелькнул Павел в жизни Веры, но не бесследно. До сих пор она глубоко уверена, что мимо своего счастья прошла, упустила того, с кем могла бы разделить жизненное поприще. Уже и самой захотелось подпасть под обаяние скромного молодого борца за веру. Ей казалось, что она стала молодеть душой. И вот в один из таких особо тяжелых раздумьями дней, сразу после гудка, покинув рабочее место, Вера вдруг приняла решение. Андрея не осуждаю и прощаю ему. Пусть нас рассудит Господь. На него же возлагаю надежду в даровании мне терпения. Буду ждать. Потянулись длинные тягостные дни с сумрачными вечерами. Гонения на членов церкви все усиливались. Все реже появлялись старшие пресвитера во молитвенном доме. Вера искала утешения в беседах с Петром Никитовичем, но и эти встречи стали редкими. Иногда ее навещали друзья из верующих семей, молодые парни и девушки. Часто, даже подозрительно часто гостил сын Кухтина, но это не давало духовного успокоения. Тайные вздыхатели предлагали руку и сердце. Вера, мысленно сравнив их с Андреем и Павлом, решительно отказала. Духовный кризис наложил свой отпечаток на внешность. Теперь Веру часто видели задумчивой, молчаливой, что, правда, не уменьшало ее обаяние. Теперь она работала в аптеке. Среди сотрудников выделялся мужчина средних лет с выразительным лицом и добрыми глазами, Карл Карлович. Вел себя скромно, в манерах был сдержанным, одет аккуратно. Неудивительно, что вскоре он расположил к себе весь коллектив аптеки. Общество его доставляло удовольствие и Вере. Она узнала, что он обрусевший немец, лютеранин. Со временем их беседы стали продолжительными. Карлу Карловичу особенно импонировало то, что Вера христианка. Это и сблизило их. Вере не впервые испытывать чувство симпатии к мужчинам. Здесь же она растерялась. Еще свежи были в памяти отношения с Андреем, а уже думает и о Карле Карловиче. Встревожило ее и обручальное кольцо на его руке.
стала усиленно молить Господа избавить ее от искушений. На некоторое время наступало облегчение, когда посылали в командировку или давали работу в других отделах. Но вскоре сердцем вновь овладела тоска. Как-то дежурила вечером. Карл Карлович возился за прилавком, изредка бросая взоры на Веру. Вере было не по себе. Еле дождалась конца смены. В раздевалке быстро накинула на себя пальто, шагнула за дверь. О, как сильно желание любить! Я должна любить, я хочу любить. Темная ночь окружила колючим холодом. Редкие фонарики едва освещали путь. Вдруг шаги за спиной. Страшно оглянуться. Шаги все ближе. Вот и долюбилась, с отчаянием подумала Вера и постаралась отогнать греховные мысли рассуждениями о братьях по вере. Арестовали Петра Никитовича, бесследно исчезли другие проповедники. Павел в письме сообщал о своих мытарствах, лишения и опасности подстерегали и ее. Дважды вызывали в НКВД, следователь грозил, но слава богу, не смолодушествовала она. Вера Ивановна, послышался сзади знакомый голос. Ах, как хорошо в этих случаях быть близко с дорогим и любимым человеком. Все страхи прочь. Твердая рука взяла под локоть. Темень-то какая, что ж не попросили проводить? Я с большим удовольствием. Кстати, поговорить давно хотелось. Волнение всколыхнуло грудь Веры, еле на ногах устояла. Да что вы, Карл Карлович, слабо попыталась отказаться девушка. Я тут хожу не первый год, и вы семейный человек. Чему все это? Все это не так, Вера Ивановна. Сейчас я вам все объясню. Ласковый голос спутника, нежное прикосновение руки его окончательно сломили ее сопротивление. Дальнейший путь до самого дома они провели в откровенных разговорах. Вера узнала, что Карл Карлович вдовец, живет с мамой, которая воспитывает его сироток. Они глубоко верующие люди, не мыслят дня без молитвы и Библии. Он старше Веры на 10 лет. Очень желал бы составить новую семью, и к тому решению склонили его собственные наблюдения за скромной сотрудницей аптеки. Как ему кажется, тут он виновато потупил голову, и Вера к нему неравнодушна. Девушка смутилась, долго молчала, мысленно подбирая нужный ответ. Карл Карлович, трудно сразу ответить на ваше предложение, надо подумать. Сейчас одно могу сказать твердо. Прежде всего, я христианка. Соединяясь с вами в браке, вынуждена буду оставить церковь, а это невозможно, ибо не смогу оставить Господа. Если вы действительно верующий, то меня понять нетрудно. Моя симпатия к вам строилась на греховных чувствах. Грех же основанием семьи стать не может. Оставьте меня. Карл Карлович вынужден был откланяться. Решение своего, однако, не переменил, и раз и два повторял предложение. Вера призналась матери. Говорила я тебе, с болью в сердце всплеснула руками мать, что если не раскаешься перед Господом, не осудишь свои чувства, не предашь ему с полным упованием судьбу свою, то грех, живущий в душе твоей, ослабит душу твою, подготовит к самому позорному падению. Оглянись назад, сколько женихов у тебя побывало, не чета твоему Карлу Карловичу, даром что мирские. Ты отвергла, а теперь тебя искушает новые колебания. За ними последует греховный союз. Нет, дитя мое, Бог поругаем не бывает. Если ты не уподобишься апостолу Павлу, который сумел найти в себе силы и преимущества свои посчитать за ссор, то они приведут тебя к позору. Мама, воскликнула Вера. Да разве я сама не мучаюсь в душе? Все так, как ты говоришь, только силы у меня недостает отказать ему. Вот не вижу его, полна решимости. Так, казалось бы, и отрезала, а как улыбнется, посмотрит ласково, так вся и таю. Удержи меня, Господи, от падения, не оставляй меня. Сила искушения оказалась настолько велика, что подумала даже о перемене работы, чтобы устоять в борьбе с грехом. Грех твой найдет тебя и там, с досадой махнула рукой мама. И точно, Карл Карлович не оставлял Веру. Обходительность его и ласковость речей сделали свое дело. Ближе к осени Вера дала согласие на брак с условием немного выждать, дабы и ей убедиться в необходимости этого союза. Каких событий ожидало ее сердце, она и сама не знала, а вот душа будто предчувствовала. Осенью 1937 года Вера, как обычно, засобиралась на работу. Выглянула в окно, день пасмурный, низкие тучи просеялись дождем, на дорогах лужи. Так не хочется выходить. "Дай я тебя поцелую, мама", и неожиданно крепко обняла мать. "Что ты, доченька? Вот уж не видаль, на работу спешишь, а целуешь, или случилось что?" "Нет, мама, пока ничего не случилось, но и у меня сердце неспокойно.
С поникшей головой побрела Вера на работу. Вдруг у самой аптеки дорогу ей преградил тот самый следователь. Взгляд жестокий, рука крепко в кулак сжата, слова точно камни швыряет. Князева, попрошу следовать за мной, не возражать. Идите. Вот оно, сердце облилось гневом. Да каких же пор! Ведь говорила в прошлый раз: "Не желаю с вами разговаривать". Сзади чуть слышно, урча мотором, уже подъезжала огромная черная крытая автомашина. Будто само горе придвинулось вплотную к Вере. Дверцы также бесшумно раскрылись. Оттуда вполне по-домашнему выглянул человек в форме, точно из кухни в гостиную приглашал. Тихо позвал: "Князева, а ведь вы уже арестованы". В камере дым столбом, судейская машина закрутилась. Повальные аресты забили всевозможные и невозможные места заключения. Воры, грабители, падшие женщины, политические, такие как она, страдалицы за Иисуса Христа. С ужасом прислонилась Вера к захлопнувшейся двери. "О, какая красавица!" Тут же заорал пьяный голос. "Вот так птичка попалась в сети. За что, милочка? Дойди ты сюда, не бойся". Из темного грязного угла к ней потянулась с отвратительной улыбкой на рябом, испитом лице женщина в лохмотьях. Вера только на миг представила себя в объятиях этой сердобольной в кавычках воровки и разом потеряла сознание. Так бы и рухнуть ей у самой параши, если б не подхватила сомлевшую узницу ближайшая арестантка. Толстая тетка с татуировкой на крупных с синими прожилками руках. В прошлое время при встречах с такими на улицах их старались обойти стороной. "Ну-ну, сразу в обморок, а ты присаживайся, привыкай, чай со временем товаркой станешь". Веру положили на краешек нар. Она не открывала глаз, и поначалу ее оставили в покое. Мысли ее неслись вихрем, опережая друг друга. "А чего я достойна? Ничего другого, кроме как горнила, куда Бог вверг меня за мою неверность и самоуправство. Разве я не готова была к падению? Еще как готова. Но милостью своей Господь остановил меня таким образом, чтобы спасти душу и тело. Тут и Андрюша, и Карл Карлович, и наша порушенная община. Все остается позади. Что же впереди? Чего ждать, кроме ожесточенной борьбы за христианскую и девическую честь? Спаси. Страдающий плотью перестает грешить. Где это сказано в Евангелии? Так это же ответ и объяснение тем обстоятельствам, куда я попала". Придя к такому выводу, Вера облегченно вздохнула и открыла глаза. "Очнулась? Ну вот теперь рассказывай". И Вера честно рассказала о своих сомнениях, об угрозах НКВД, о предоставлении ей спасения от греха таким вот странным для многих тюремным способом. Арестантки ей посочувствовали, желая не оскорблять чувства верующей. Договорились не курить. Камеру же Вера сама вызвалась держать в чистоте. Толстая тетка напрочь запретила сквернословие. Каким могущественным влиянием обладает имя Христа там, где его несут с достоинством, тихо и благодарно сказала ей Вера. Как мало я достойна звания христианки, а и для меня она имеет силу. Вот тайна выражения Христа: "Вы свет миру, вы соль земли". Сохранение достоинства небесного звания, звания Сына Божия. Следствие представляло собой не изучение совершенного преступления, а яростные атаки, направленные на отречение юного сердца от Христа. Вера не служитель культа, которых вовсю репрессировали в те годы, не деятель вообще не баптистов, которым вменялась в вину религиозная пропаганда, подрывающая устои государства. Нет, она из тех немногих девиц, которых мир называет просто христианка. И вот за веру в живого Бога ей стали строить обвинения и склонять к отречению от него. Действовали страхом и посулами, плели небылицы, морили карцером. Господь сохранил ее душу в целости.
Следователь махнул на нее рукой и только ждал особого совещания. Напоследок попытали о братьях и сестрах. Петра Никитовича здесь знали, Зою Громову, да и другие были у НКВД наперечет. Исправно действовала машина репрессий, но и она сломала зубы о стойкую душу Веры Князевой. Через месяц объявили приговор. За контрреволюционную агитацию под предлогом религиозного исповедания лишить свободы сроком на 10 лет с отбыванием в лагерях особого назначения. И все. Прощай молодость, прощай жизнь. Прощайте, братья и сестры. Ужасы этапирования повторять нет смысла. Они достаточно известны из предыдущих глав. Тот же телячий вагон, несколько десятков несчастных женщин, больных, умирающих, скудный паёк, состоящий из селедки и кружки воды. Про воров, которые отнимали все маломальски приличное, говорить не приходится. Что мужчина-арестант, что женщина, все едино. Одни страдания, одна боль, одна судьба. Через месяц уже в Сибири. Некоторых узниц из вагона вынесли на носилках. Пересчитали, погнали в колонию. Здесь сразу же обратили внимание на привлекательность молодой христианки. Появились соблазны, обещавшие легкие условия труда. Но Вера и тут нашла в себе стойкость духа не впасть в грех. Загнали на общие работы. Женщины шили одежду для заключенных. Как и во всех лагерях, нормы выработки оказались непосильными, от плана же зависела и пайка. Даже сильные женщины едва-едва кормили себя. В ларьке еды не купишь, только мыло и нитки. Начался повальный мор. Высохшие точно тени бродили по лагерю те, кому не присылали посылок, лишенные пайки, а также и те, которые не сумели установить связь с вольнонаемными. И жалости последние хоть иногда подкидывали кусок хлеба. Среди этих несчастных в каком-то полуобморочном состоянии пребывали и Вера Князева с Зоей Громовой. Как опишешь, какими словами передашь все унижение, невыносимые муки, боль и страх, которые испытывали наши сестры? Каторжная работа на фабрике сменилась еще более жуткими условиями труда на участке, где штабелевали сплавную древесину. Сгоняли туда по воскресеньям. До этого хоть какая-то отдушина была у сестер, воскресенья. Уткнуться в каком-нибудь уголочке друг другу в плечи, поплачут да помолятся, глядишь, уже легче. А тут, как воскресенье, подъем, строй, тайга, место сплава. Бревна вымокшие, тяжеленные, с десяток баб облепят склизкое бревно, ну и катят его в гору. Не удержали, катится вниз под истошные крики, круша все на своем пути. Надзиратели ругаются до хрипоты, лупцуют баб почем попадя. И снова вниз, задыхаясь, хватать бревна и катить, надсаживаясь, поднимать поперек пуза, пристраивать к штабелю, да попроворней. А с другого края новая партия мучениц доставляет свою непосильную ношу. Уж вечер близко, а плана, как бегло определила бригадирша, нынче не будет. Об этом же догадывается и охрана. Конвоир подлетает к первой попавшейся арестантке, хрясь прикладом по горбу. Этой первой попавшейся оказалась Вера. Без чувств упала на землю. Озверевший мужик с винтовкой в руках стал пинать ногами. Тут и видавшие виды преступницы не выдержали. Своим кинулись на конвоира, еле отбили. Веру положили на телегу, повезли в санчасть. Принимавшая ее медсестра, весьма сердобольная женщина из Зечек, взглянув на истощенное, кровоточащее тело своей пациентки, лишь печально покачала головой. Не успела осмотреть как следует, Веру вдруг согнула пополам. Резкая боль в животе вызвала приглушенный стон. Да тут, голубушка, дело не только в побоях. Тут режет? Она ткнула пальцем в область поясницы. Последовал новый стон. Много вас таких в бараке? Вера передохнула. Много ли? Да почти половина. И эта половина больна дизентерией. Да кто там жаловался? Не проще ли помереть на нарах, навсегда исключив муку лагерную, муку работную, муку нечеловеческую? Да как вы смеете так думать? Медсестра, сердито раздевая Веру, готовя ее к осмотру, укоризненно бормоча при этом, между тем довольно проворно делала свое дело. Тут надо жизнь свою спасать, а не поддаваться этим вертухаям. И мысли выбросьте из головы о смерти. Мы вас вылечим, вы у нас еще поживете. Ах, нет, едва слышно шептала Вера. Мне уж не выйти отсюда. Сообщите моей мамочке, запишите адрес. Ушла я к моему Господу. При последних словах движения медсестры замедлились. Она приподняла исхудавшее тело Веры, усадила спиной к стене. Так вы христианка? Голос недоверчивый, но так и звенит надежда. Да, я член церкви Иисуса Христа,
За это ей дали 10 лет. Медсестра всплеснула руками, радость засветилась в ее глазах. Позволь же мне обнять тебя и сердечно поприветствовать тебя, сестру мою в Господе. Теперь наступил черед для Веры удивляться и лелеять надежду. Меня зовут Вера Ивановна, по отцу Жидкова. Я сестра Якова Ивановича Жидкова, служителя Союза евангельских христиан в Ленинграде. Такого знаете, наверное. Вера молча кивнула головой. О, моя история не легче вашей. Дедушка умер, бабушка вторично вышла замуж за Делякова. Может, знаете, был такой труженик на Ниве Господней еще времен Рябошапки. Вера отрицательно покачала головой. Нет, о таком не слышала. Он стал отчимом моего отца Ивана Ивановича Жидкова. Так же страдаю, как и ты. И брат мой в этих же краях, еще дальше на Колыме. А там морозы такие, что страх берет. Вот как, милая. Дорогая сестра, благодарим Бога, что соединил нас вместе. Мне послал помощь и утешение, а вам, Вера грустно улыбнулась, послушную пациентку. Послушную? С улыбкой повторила Вера Ивановна. Уж такую послушную, небось, страдаешь давно от болезни, а признаться боязно, так? Так-то она так, да ведь выхода я тут не вижу. Голодно очень. Выход найдем. Лечиться будешь. Теперь насчет продуктов подумаем. Их можно достать у вольных, обменять. Вопрос на что? У меня пара платьев осталось, робко предложила Вера. Ну вот уже дело. Приноси. А ты говоришь, умирать надо. Господь лучше нас с тобой знает наши пути. Ему доверимся. Приободренная Вера кое-как доплелась до барака, собрала платье. Уже на следующий день состоялся обмен. Вера Ивановна сложила перед мученицей целый ворох продуктов. У сестры потекли слюнки. Так ведь разворуют же в бараке, чуть не заплакала она. Пускай часть здесь останется. К тому же тебе нельзя сразу все съесть. Режим не позволяет. Начнем с лекарства. Вера стала поправляться от болезни, а тут комиссия налетела. Признали вконец истощенной и дали отдых от производства. Да еще и ОП, особое питание назначили. За что я так возлюбил Господь, спрашивала себя Вера, и подолгу молилась, изливая со слезами свою благодарность Спасителю. Соседка по нарам тоже маялась дизентерией. Памятуя свой опыт, Вера посоветовала ей добыть питание у вольных, при этом кивнула на тючок с одеждой, которую соседка держала под головой. Обменяй, дескать. Та и думать не хотела, как это она расстанется с вещами. И что же? Болезнь усилилась, жизнь таяла на глазах. В бреду при высокой температуре ее снесли в медчасть. К несчастью, уже на следующий день она скончалась. Тючок разграбили другие. Кроме Веры Ивановны, послал в утешение сестре нашей Господь Спаситель еще одного христианина. На фабрике к ней подошел механик из зэков, кажется, новенький. По крайней мере, раньше Вера его тут не видела. Мне о вас в санчасти сказали. Незнакомец улыбнулся приветливо. Меня зовут Николай Петрович, тоже сижу за слово Божье. Я был проповедником на юге России. Пришлось и на лесоповале побывать. Теперь вот здесь. А сестер тут много? Не так уж, улыбнулась Вера. По правде, я лишь Веру Ивановну знаю. А вы кого из братьев знаете? О, многих. С ними встречался на полях Благовестия, с другими на съездах. Да вот вам наши братья: Одинцов, Павлов, Иванов-Клышников, Дацко, Сапожников, Федосеев, Владыкин. Слыша мало знакомые ей фамилии братьев, Вера спокойно реагировала, но стоило Николаю Петровичу назвать Владыкина, она встрепенулась, будто током пронзили. Знаете Петра Никитовича? Это же был необыкновенный брат, простой, но пламенный, верный, обладал великой мудростью Божией. А ведь я с ними из одной общины. Он мой наставник, духовный отец. Почему вы, сестра, говорите был? Разве он умер? Да подлинно не знаю. Его арестовали до меня, но он исчез. Исчез так, как не исчезают другие арестованные братья. Но я знаю и сына его, Павла. С детства знаю, они и жили у нас. Юноша видела его. Арестовали тоже, сразу после покаяния. А Тимошенко знали? Николай Петрович согнал улыбку с лица, глаза затуманились. Не только знал, но и жил рядом. Михаил Данилович действительный свидетель Иисуса Христа, участник его страданий и смерти. Последнее время он отчаялся возвратиться к своему братству. Все говорил: кончина моя здесь будет. А вот я верю в обратное. Мы еще послушаем его проповеди, послушаем и порадуемся. Впрочем, я так думал до последнего времени, когда он ободрял юношей и творил подвиги благовестия.
Брат помолчал, оглянулся, нет ли кого поблизости. Все мы были свидетелями, как его вызывали в НКВД, и всякий раз выходил от них сияющим. Ты веришь, сестра, он весь сиял. Ты спросишь, почему? Потому что всякий раз он одерживал победу. Победу? Переспросила Вера. Именно победу, победу над ними. За ним приезжали сотрудники НКВД из Москвы. Мы молились, думали все. Нет, приходит. Как всегда сияющий. И что же он говорит? Говорит, предлагает ему свободу, но при этом ставит некоторые условия. Какие же, спрашиваем мы? А он: формируется, мол, новый союз и требуются служители. А где их взять? Они в тюрьмах. Он и говорит: Жидков согласился, и Карев, и Подковский. Дали им волю и полное право в служении. А брат Тимошенко устоял, ни на какие условия не пошел. Николай Петрович перешел на шепот. Как-то вызвали его ночью, а мы рядом были, успели попрощаться. И все, больше его никто не видел. Говорят, что расстреляли. Глубоко вздохнула Вера Князева на молитве, подумав о 10 годах своего заключения. На освобождение не было никакой надежды. Перед глазами были другие примеры. Те, кто отсидел и рвался на волю, получили ни за что, ни про что очередные сроки. Жизнь, однако, рассудила иначе. Пасмурным вечером, когда уже ничего нельзя было ожидать от лагерного начальства, кроме сигнала дать отбой, Веру вызвали к начальству. В канцелярии одноглазый сотрудник раскладывал на столе бумаги. "Князева?" не поднимая головы, спросил он. "Князева", тихо подтвердила Вера, содрогнувшись душой. Кривой поднял голову, держа в руке личное дело арестантки. Глаз его стремительно перебегал с фотографии на оригинал. "Зайди", коротко обронил он и кивнул на кабинет начальника. "Куда поедете?" поинтересовался начальник. "Как это?" не поняла Вера. "Ну, вы освобождаетесь". Голос начальника будто провалился, к горлу подступил комок. "Так если так, то к маме. Куда же еще?" "А вот этого вам никак нельзя. В вашем деле есть ограничения. Но я могу вам предложить другой город, почти рядом с вашей родиной". "Если так, мне все равно". Горечь мешала ей говорить. И в то же время вспыхнувшая радость, что можно сейчас же, сию минуту избавиться от мучителей, окрыляла ее. Начальник не обманул. Ее выпустили. Через несколько часов Вера уже ехала в поезде. Там пришло и решение хоть на минуту заглянуть к матери, и сразу же посветлела душой. Несколько суток унылого пути, и вот уже родной город, дом. У печи суетилась согбенная старушка. Неужели это мама? Старушка повернулась на стук двери, вскинула увядшее лицо, и горшок выпал из ее рук. Плач двух страдалиц огласил комнату. Первой заговорила Екатерина Ивановна. "Новости у нас все сплошь худые. Время такое. Петр Никитович пропал. Луша состарилась, как и я. Правда, всех вырастила. В прошлом году Павел был в гостях, женился. Сейчас уехал на край света. Был у меня с Федосеевым. Ученый, сил нет. С нашими как вступил в разговор, так все и примолкли. Совершили у меня хлебопреломление. Сама-то я на собрания не хожу, стара стала. Разве кто зайдет за мною?" Вера только вздыхала, слушая бесхитростную исповедь матери. Вслед за Верой вернулась из заключения Зоя Громова. Братья и сестры даже не узнали ее. Стала колкой, невоздержанной и высокомерной. И ей начальник лагеря выдал направление в тот же город, что и Вере. На новое место жительства сестры прибыли под утро. Сразу отметились. Власти сурово предупредили: "Будете собираться вместе, загоним, куда Макар телят пасти не гонял". Действительно, надзор сестры ощутили уже к вечеру, когда разместились в нанятой квартирке. Опять же Господь вел их своими путями. Если Вера тайком навещала мать, то Зоя, не страшась преследователей, посещала общину, проповедовала там. За что, конечно, обе и поплатились, их вновь арестовали. Узнав о продолжении страдальческого пути своей дочери, Екатерина Ивановна облила слезами строки письма и вскоре отошла в вечность.